Welcome back to Metro Exodus. In the last episode, we finished up going to all the question marks that I had discovered on the map. Now it's time to go back to the main quest, where I have to meet Anna at the port, which is where that X on the map is, so that we can plan our assault on the caravan, which I believe is also at the port. I decided to sleep to make it nighttime so that we can be a bit more stealthy. I've also got my suppressor on my sniperish revolver. Accuracy's not amazing on this thing, but it's pretty good. Артём, вижу тебя. Поднимайся ко мне на кран. Oh, hi. Oh, damn it. That one's gone forever. I really am quite hard to see at nighttime. I'm trying to look for my knife. It's somewhere in the water. Forget it. So this is where we met Crest. So I gotta go back up. Yeah, they set up the crane. So we've already totally explored this place. Wait, I don't think I went here. Ooh. Secrets. One of the monsters might be back here. Oh, Anna must have left that there for me. Hey, there wasn't a ladder here last time. I guess Anna found a ladder or something. Ooh, that must be the caravan, right? Пропажа ты моя. Ох, я переволновалась, пока ты в этом терминале возился. Ермак говорил, ты вагон пригнал. Какой же ты у меня молодец. Заболталась я. Соскучилась, имею право. Ладно, идем. Кашель чертов. Надышалась, похоже, в том подвале. Так, ситуация такая. Охрана оказалась больше, чем мы ожидали. Риск велик, но ответ говорит, что на таких караванах всем заправляет хозяин-капитан. Если получится взять его потихоньку... Capture the commander, and the rest will follow. Okay. Понятно, если он им прикажет. Охраны человек 15. Четверо утрапа на баржу, по краям пирса часовые. Сэм будет на правом фланге. Сэм, прием. Я на месте. Вижу часового. Князь слева от ангара. Прием. Князь на месте. Готов снять часового. Идиот на дальнем кране. Я готов. Хорошо вижу всех на пирсе. Крест разведал подвал. Их тут двое всего. Ковыряются, чего-то ремонтируют. В общем, самое лучшее место, если втихаря идти. Артём, в общем, мы готовы. В церкви все получилось тихо. Постарайся, чтобы и здесь прошло так же. Да чего возиться? Уложить их всех, и дело в шляпе. Wait, I got out of the church quietly? What? No, I didn't. Прекратить базар. Артём командир, ему и решать. Эти люди нам зла не делали. Ну что, самое время начинать. Попробуй пробраться на буксир, а мы прикроем. Всем напоминаю, после захвата буксира мы с Сэмом и Идиотом возвращаемся на Аврору. Артём и Князь с Крестом идут на буксире к мосту. Удачи нам всем. Okay, so I'm going to try really hard to be stealthy. I think even Miller wanted me to be stealthy to be a good example for... Was it Sam or Duke? Not sure. One of them. So,
I'm gonna try to be stealthy, and I'm not sure if they wanted me to not kill anybody or just be stealthy and not get caught. But I'm gonna try not to kill anybody. So if I could just find the commander, then we would be good. I wouldn't have to do anything else. Is that the commander? They've got a big hat on. There's so many there, though. I can't take them stealthily. That might be the commander. So this other's what? 12 people? I see 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. So most of them are in view. Oh, I was totally ignoring what they were saying. Ну вот так. Договорились мы со Страханскими. Наш товар они подчистую выкупают, а мы у них заправляемся по льготному тарифу. Ну а потом поднялись по реке, завезли кому что с юга надо. Товар у местных собрали и опять на юга. Красота! Ну и быстро, это тебе не бичевой ходить. Понятно. Ладно, пойду я. Давай, герой, бди! Да уж, отличное место для часового подобрали. Ну, если часовых сколько... All alone, are you? Oh, this would be a good time to use night vision. Actually, no, it wouldn't. I don't need that. It would just make it hard to see where the light is, because I need to avoid the light. I bet you can probably stealthily shoot out things like that. I mean, not fires. That shooting that wouldn't put it out, but shooting that would. Probably. I need to distract them. Ooh. Nobody heard that. We're fine. Jesus. Nobody sees the body. I just need like all of them to look the other way like that. Gotcha, buddy. What do you think, everybody? Was that not the commander? Looked like the commander. Okay. Well, now I need to be more methodical, obviously. Whoa. Oh, that's one of my friends. I'm like, what? Why is there a guard with a green laser light? I want to get down there, but I need to get down there without breaking my legs.
за черт? Вон тот ящик. Что это там, а? Well, that actually worked amazingly well. I got three of them without taking any damage. Let's try again. Be a bit more careful. Float between the barges. Down there? Not good. I don't know if this is what they meant. I can't go any closer to the wall. I just want to shoot that light bulb. That'd make a lot of noise. Опять показалось. И вообще, что ты волну гонишь? Спешишь куда? Стрёмно тут. Зверюга это в реке. Ah, damn it! Ну как? Долго нам ещё тут ласты парить? Так Михалыч варит. Только генератор глохнет на постой. Потому что надо было в тот раз новые свечи брать, а не это барахло. Сэкономили, бля, экономисты. Да ладно тебе, барахло. Вот сколько протянули. That went better. За новые Ахмед еще два рожка сверху зарядил. You unscroll a light bulb, that's really cool. I mean, yeah, why bother trying to find them where the switch is? That might be the commander. Or the commander might be inside of there. Все и дальше пойдет, как сейчас. Looks like a captain, don't they?
Oh, there's the captain. Не убивайте! Не убивайте! Я могу заплатить! Или товар! Товар! Товар возьмите! Спокойно! Свои! Барахло нас не интересует, а вот буксир другое дело. Взаймы, если будете паиньками, сможете забрать его у моста. Все понятно? Да-да, конечно! Прикажите всем сдаться, и никто из каравана не пострадает! Быстро! Эй, кто живой там? Слушай мою команду! Оружие сложить и сопротивление не оказывать! Вот и молодца! Приятно иметь дело с умным человеком! Вали! Отлично сработал, Артём! Артём, наши все в порядке! Ты молодчина! Feel pretty proud of myself. Took like 3 or 4 reloads, but... Yeah, first time I've actually succeeded at stealth. Ну что, ребята, готовимся к отплытию? Если кто что забыл, то уж забыл. Времени терять нельзя. Ребята, удачи. Ни пуха, ни пера. Артём, смотри там. Да, удачи нам пригодится. Ну, как говорится, 7 футов под килем. Ура! По местам стоять, с якоря сниматься. Сейчас где-то полпути пройдем и 3-4 часа в камышах покемарим. На мост лучше с утра пораньше заявиться. Туман гуще всего. Да и они все после заутренней сонной будут. Артём, князь, мы того. Приближаемся. Вот там, видишь, на верхотуре самый костер. Oh, this is so atmospheric, I love it. Там кабина управления была. А теперь молельня. Поближе к Богу, понимаешь? So that's a control room up there? Ну a big и fire? Ну туда. А я пока охране зубы сболтаю. A really clever way to get in here. Okay, here we go. Gonna try not to kill anybody. So these are the cult members as well, yeah. Somebody sleeping? I can fix that. Ooh, breakable. It wouldn't be too loud, right? I feel like they may be heard. The way everybody stopped talking. Uh-oh. Are we actually okay?
We might actually be okay. Братья, надо здесь все обыскать. Нечестивец где-то здесь. Это что там такое? У костра. Oh, no, no, we're very much not. Okay, let's try this again. Not surprisingly, bashing open a lock with the butt of your gun is pretty loud. So we'll do that later, or never. Oh, they took their shoes off before entering. Very polite. I'm gonna make a couple more cans. I don't want to run out when I desperately need one. Я чего вообще? Семён-то не вернулся. И Кирилл с ним сгинул. Такие подвижники, брат, не возвращаются. Да и нехристи там хуже демонов. Их и боюсь. Мне-то многого не надо, а того бы звать домой. А тут они... На все воле Божье. Это да. Да не переживай. Как тут не переживать? Очкарик-то храпанул все, упокой, господи, его душу. Да хоть и не на демона хотел. I feel like I should knock everybody out because I want to, but like, that's not a good idea. I really should knock out only who I have to get to my destination. Oh my god, look at that. That is so cool. Look at that. With the lightning behind it. Come on, lightning, do your thing. That is so cool looking. What shows on my map? Oh, I'm still in this map. Wait, so what is that over there? That's the church of the cult people. I wish I could close this damn door. Stop praying. Hope they don't spot me on the elevator. They're kind of looking in this direction, but it's kind of dark. Might be loud? It's probably going to be real loud. I think we're fine. Oh my god. Storm's picking up. Can I jump in that boat over there? Should I jump in that boat over there? Oh, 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 oh. I gotta break the lock. Shit, I can't do that. You know what? Maybe I'm gonna do it. I think there's actually a pathway behind there. Oh my god, that is so terrifying. Let's wait till it's close. I'm not even gonna jump, I could just walk over to it.
Come on. Come on. Yeah, yeah. Yeah, we're fine. Holy shit. Holy shit. Oh my god. И хоть стоит у наших ворот и конь железный, маслом машинным сверкающий, током электрическим, не убоимся! Встретим во все оружие врагов наших, ибо настал наш час! Аминь! Аминь! Так пусть и десница ваша разит слух нечистого и выполняем волю Господа нашего. Ooh, there's a lot of people up here. Grouped together very closely. Actually, I can probably just walk behind them. I don't think they're patrolling, I think they're praying. Ready? No, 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 they're patrolling. But they're not looking here. Oh. Oh, here's Silantius. So, I didn't kill Silantius. They weren't back at the church over here. Машинисту скажите, чтобы не гнал, мост еле дышит. И останавливаться нельзя, мост рухнет. Вам придется прыгать. Князь, мы договорились с местными. Нас пропустят, если не будем стрелять, пойдем вам в город. А, и останавливаться не будем. Прием. Приятно, князь. Начинаем движение. Всем внимание, без приказа огонь не открывается. Артем, прыгаем! Неплохо мы сработали, Артем. That was a really cool mission. Волга осталась позади. Перед нами бескрайние просторы России. В последний момент мостовики, похоже, поверили, что мы не демоны, и пропустили нас с миром. Она была права. Мы вторглись в их мир, и не нам его разрушать, каким бы глупым он ни казался. Электричество — грех. А чем это хуже вранья о том, что весь мир мертв и идти некуда? А ведь с этой удобной ложью согласилось все метро. В Ямантау мы, по крайней мере, узнаем, была ли это ложь во благо. Ведь обещанных оккупантов мы пока не встретили. So it turns out doing that did end that map, obviously. There was a couple more things I wanted to try, going to some outlying islands with a boat. But, I mean, I think I did like 90% of what was there, so it's fine. I'll just be a little bit more careful about this map. I was thinking it would be more explicit about what's going to end the level, but I guess it's not. So if anything even vaguely sounds like it might be the end of it, I'll make sure to hold off on doing that before I do the other stuff that I want to do. About 1,000 kilometers out. Артём. Артём, просыпайся.
лесу уже. Артём, тебя полковник в рубку зовет. А я побежал. Вставай, пора. Ты у меня молодец. Мы ведь теперь не дома, так что лучше так и действовать. Поаккуратнее. Нас ведь людей и так мало осталось. И, может, когда-нибудь мы сможем доверять незнакомцам просто... Просто потому, что они тоже люди. Нагрузила? Извини, меня сегодня что-то на философию потянуло. Артём, посиди со мной немного. Хорошо как. Век бы так лежал. Слушай, а ты когда забирался на высотки в Москве с радио, ну, ты как-нибудь представлял себе нашу жизнь наверху? Дом наш, к примеру. Ну, место, где мы могли бы жить. Избушка на опушке леса там, например. Или хижина на берегу океана, а? Хотя, знаешь, есть что-то и в том, чтобы просто ехать вот так, вместе. Через все эти заброшенные полустанки, руины, пустоши, куда-то в никуда. Да еще и в отдельном персональном купе. Это же, если подумать, наше с тобой свадебное путешествие получается, да? С опозданием, правда. Но до сих пор у нас с тобой только свадебные вылазки были. Знаешь, я тут с Катей поговорила. Сижу, вспоминаю этот мост, людей этих. Ну вот, мы под землей 20 лет просидели, а они нет. Ну и что? Это ведь не те люди, которые города строили, самолеты, ракеты в космос запускали. А такие же, как в метро. Только еще более задуренные и несчастные. По сути, они просто рабы. Самые настоящие. Целый день вкалывают, полночи молятся. Все по расписанию, все под надзором. Все, буквально все. Решает община. Ну, то есть, понятно кто. Силанти этот. У них ведь даже своего ничего нет. Штаны и те общинные. Наврал им с три короба про электричество. Они и уши развесили. Не все, понятно, но там просто если вопросы задаешь, получай епитимью, поклонами да молитвой шаровую молнию уничтожить. Ну а это верная смерть. Ну какая беда от фонарика? Что плохого в радио? Нет, только прячутся, крестятся. Как так можно человеку голову всякой дрянью забить? И всего за несколько лет. Люди вообще как-то удивительно легко верят во всякое вранье, знаешь? Главное, чтоб удобное вранье было. Или хотя бы привычное. Вот мы в метро. Ну ладно, мы оккупантов пока нигде не встретили. Если моей футболки на антенне не считать. И Катя их видом не видывала, и крест. Но где-то там они, допустим, есть. Но ведь нам в метро не про них говорили. Не объясняли, что война еще идет. Нас все убеждали, что просто нигде, кроме метро, жить нельзя. Нам лгали, лгали, лгали без остановки. Все это время. Ради благих целей, наверное. Но все метро на вранье держится. Ох, зла не хватает. И пока сколько мы не едем, врага никакого нету. Ни одного. Странно, нет? А отец даже слушать ничего не хочет. Следи за собой, будь осторожен, враг не дремлет. Ты знаешь, я отца люблю. Сильно. Несмотря ни на что. Но что, если все, что рассказывали ему, просто еще один слой лжи? Надеюсь, хоть в Ямантау об этом узнаем. Как все на самом деле. Ну вот. Тебе вот рассказала, уже полегче как-то.
Спасибо, Артём, выслушал. Давай помолчим теперь немного. Ладно, беги в рубку. Отец чего-то хотел. That was a really nice moment. That was really nice. It was really sweet. I loved that interaction where you could kind of like squeeze their arm or turn them over a little bit. Just kind of, you know, be a little bit intimate with them, a little bit affectionate while you're holding them. That's just a thing you can do whenever you feel like it. Just the same as like you could choose when to smoke the cigarette back then when we were talking to Miller. It's a really nice interaction. Okay, well, I think this is a pretty good place to end the episode, so I hope you've enjoyed so far. And when I return, we're gonna see how things have changed now that it's spring.